Испытано на себе. Друзья, мы рады всех приветствовать. Это проект «Испытано на себе» на телеканале Якутия-24. И сегодня у нас будет очень интересная техническая тема. Мы будем говорить про ледовые гонки, которые ежегодно проводятся у нас в городе Якутске. Позади меня вы видите спортивный автомобиль, который подготовлен для ледовых гонок. А рядом со мной достаточно опытный, несмотря на свой молодой возраст, гонщик Владислав Першутов. Приветствую. Здравствуйте. Владислав, мы сегодня проведем некоторое время. Впереди у нас сегодня и рассказ про сами гонки, про автомобиль в частности, да. Ну и, конечно, мы сегодня выйдем на лед и покажем, расскажем вам об этом все подробнее. Скажи, давай познакомимся сначала с тобой, телезрители познакомим поближе. Сколько тебе сейчас лет? 18. 18. Со скольки лет ты уже участвуешь в гонках? Ну, участвую 14, тренируюсь 12. Здорово. А как ты к этому пришел? Почему тебя потянуло вот именно в эту дисциплину? Да, все благодаря дедушке. Он меня с раннего возраста возил на мотогонки, автогонки. И потом сам начал гонять. Я маленьким таким был. Ходил там, смотрел и все. И как-то так. То есть ты загорелся, тебе понравилось, и ты стал тоже участвовать? Я, по-моему, с рождения загорелся еще. Хорошо. Так, давай тогда поближе познакомим теперь телезрителей с самой машиной. Что за машина, объем, в каком классе она участвует? Машина это ВАЗ-2108, объем 1.5, мотор полностью стоковый, класс Лада Стандарт в Полярной звезде участвует. Там все машины с объемом 1.5. По изменениям это только усиление подвески, передний, задний, и сам в коробке 7-й ряд, блокировка. А так, и каркас, все, безопасность. А так все, в основном сток. Угу. Скажи, а вот есть класс стандарт, а есть ли класс юниоры, или ты наравне со взрослыми гонщиками участвуешь? В Полярной звезде юниоров нет, поэтому по разрешению родителей гоняют 14 лет с взрослыми. Здесь еще в этом гараже, к этой машине мы еще вернемся, сегодня мы на ней даже попробуем прокатиться. Но вот здесь я вижу еще один автомобиль, он готовится только, да? Да, он готовится и в основном, наверное, для ралли, на ралли будем гонять. Угу. У нас Ртая проводится, в Сардахе трассы есть, Кангласов, по-моему, тоже гоняли в ралли, и вот строим. Это уже 1.6 инжектор, так карбюратор. Что входит в подготовку, я вижу, в первую очередь, это, конечно, скорее всего, облегчается, да, полностью кузов? Да, полностью облегчается, все лишнее снимается и усиливается каркасом. Угу. Да, там уже по технической, но мы пока еще ничего не делали, технической части, только каркас. Допустим, в ледовых гонках разрешаются какие-то изменения вносить сам двигатель, или вот он должен быть такой? У нас в классе нельзя, у нас стандартный двигатель. В классе 1.6 там они изменяют двигатели уже. Угу. Все это вы делаете сами, да? Да, все сами. Некоторые отдают на каркас варить, но это дорого. Так, сами. Сколько примерно стоит сварить каркас, если отдавать его на сварку? Сама труба только 1035 стоит на машину. Она же специальная, да, там? Да, она облегченная, она маленькая, и она очень прочная и легкая. Друзья, сейчас мы находимся в гараже, где идет подготовка автомобилей. Буквально через некоторое время начнем готовить к выезду автомобиль для тренировки. Вот здесь есть подтверждение моим словам, что Владислав у нас является опытным гонщиком. Владислав, это все твои награды? Да, это все с дома привез, отсюда взял. Это все мои награды с 2018 года. 2018 года. Слушай, какие награды для тебя самые ценные? В 2018 году я как только первый раз поехал, в 2 этапах занял 3-е место. Это было запоминающееся. И в 2019 году у меня 2 вторых в этапах и общее 2-е. И там тоже очень интересные гонки были, борьба была за 1-е место. Это очень запоминающееся. И в 2021 году я на ралли занял 1-е место, мы экипажем заняли 1-е место. И это тоже очень запомнилось. А твои самые-самые первые впечатления, когда ты занял призовое место в первых соревнованиях, можешь вспомнить? Это было неожиданно, потому что самый первый год, это 18-й год, в первом этапе я по результатам был 10-м, а потом прошла ночь, и во 2-м этапе я уже стал 3-м.
И это было очень неожиданно, я так не ожидал и не рассчитывал даже на это. Я просто думал прокатиться, потренироваться и потом уже добавлять. А тут так получилось, что сразу. И все это было очень неожиданно. Здорово. Слушай, ну все ли гонки здесь, все ли призы это местные наши республиканские соревнования? Да, это все полярная звезда, ралли, житайские виражи, житайский лед тоже ралли. Ну и в основном все. Вот, в основном. То есть ты и в летних соревнованиях участвовал, и в зимних по льду? В основном в зимних, а в летних, да, мы пару раз там с Никитой Фроловым, я с ним в экипаже ездил, и вот мы участвовали. А что тебе больше нравится, ездить, участвовать в соревнованиях по льду или по грунту? Не знаю, даже, наверное, по льду. И в грунт пыльно очень, и вся машина в пыли, весь в грязи, а лед такой чистый вид спорта, и там как бы все чисто. Домой приезжаешь, просто повесил, Да, посушиться. Да, все экстремально, как. И скоростя вроде побольше даже на льду будет, наверное. На льду быстрее скоростя, больше скоростя? Ну, на ледовых гонках точно скоростя быстрее, чем на ралли. В ралли у нас такая, она поворотистая трасса в основном, и там сильно не разгонишься, там только техника, руление и так далее. А на полярной звезде у нас трасса широкая, и там можно конкретно разогнаться и в поворот войти. То есть там получше, да. Здорово. Ну, друзья, как вы видите, большое количество кубков, дипломов у Владислава. Но сейчас наша задача что? Подготовить к погрузке автомобиль, да? Да, собрать машину, загрузить ее на подкат. Ну, давайте начнем. Испытано на себе. Так, ну что, сейчас, в принципе, обыденное дело для Владислава – это подготовить автомобиль к погрузке, погрузить его. И для меня это в первый раз. Поэтому под руководством Владислава мы сейчас загрузим машину. То есть, что мы должны сделать? Сначала надо загрузить колеса. Это вот специальные колеса, да, для ледовых гонок. Обратите внимание, какие шипы. Они узкие и шипованные. Шип 1,5 миллиметра. Количество шипов, сколько, я не помню. 300. Ну, много. Да, но на этой резине их мало уже осталось. Это там специально тренировочную взяли, как бы она уже шипы повылетали, тут по 2 шипа повылетали почти везде. Вот, ну так потренироваться, добить ее. Слушай, ну это специальные шины для соревнований именно, да? Да, То есть да. гражданская. Они записаны в регламенте, все, и ее покупаешь. 60 тысяч 4 было. Сколько было? 60 тысяч 4 колеса. 4 колеса, 60 тысяч. Мощно. Поэтому, И насколько хватает? Ну, вот на сезон? 2, наверное, сезона. На 2 сезона. Ну, это 2 сезона, тренировки и все, и вот так. Ну, получается, приобретаешь новую резину, а на старой ты как бы тренируешься. Да, новую мы Новую экономим, соревнования. бережем, потому что дорого сейчас все. Так, ну давай, помогу тебе. Так, просто кладем внизу. Только аккуратно куртку не пройти. Место для закладки. Да, хотелось бы сказать, что колеса очень нелегкие, я бы сказал, для такого размера. Я правильно, да, кладу? Нет, друг на друга. Друг на друга? Так, следующий куда? Это тоже друг на друга? Да. В автомобиль заливается топливо именно только вот рассчитано на вот эти количество определенных кругов, да? Или прям под завязку? Ну, полбака мы заливаем. Полбака обычно. Чтобы она не тяжелая была, и бензина было много. Так, сюда еще назад что-то кладем, да? Друзья, обратите внимание, насколько облегченная машина, то есть тут никаких вот ни стоек, ничего нету, да, то есть все максимально. И это, по-моему, это вообще пластик, да? Да. А тут ни замков нету. Даже замков нет. А как закрывается? А, все, понял. Так она легкая, очень большая фишка. Давай покажем зрителям. Уже можно закрыть, да? Ну, могу, она легкая. Вот этой машине с стеклом тяжело можно сравнить даже. И вот таким образом, так, на пружинках специальные крепления, фиксируется дверь багажника
Все очень просто и легко. Фар даже нет, да? Да, фары нет, это как заглушки. Сами тоже делали все. И передние также. Давайте посмотрим под капот, кстати. Действительно, надо. Тут тоже, наверное, да? Подставка. О, тут что катается так легко. Сюда. Стоп. Ну, я вижу, что, да, стоп, а вот фильтр, такой, как, нулевик называется, да? Ну, все-таки, получается, вот такие внешние изменения делать можно, да? То есть, чтобы, получается, забор воздуха был как бы полегче. Да, у тебя чувствительность газа увеличивается, газ откликается быстро очень. А в другом классе, как, ну, ты говорил, да, не в стандарте, а в другом классе что можно делать? Ну, в 1.6 точно я не знаю, что они там делают. Но у них там бюджет зашкаливает, что они там делают. То есть можно сказать, что класс стандарт это такой, ну, Это бюджетный начальный вариант, да. Хонды у них там стоят 1,5 миллиона. Так, друзья, такой вот спорт. Так, ну что, спорт, который дарит незабываемые эмоции. Распорка — это все для безопасности. Вообще, надо сказать, что в таких гонках в первую очередь это безопасность. То есть ты сидишь полностью в экипировке, в шлеме, да? Я, кстати, сегодня взял свой шлем. Надеюсь, что прям под впечатлением, предвкушая, что сяду за руль. Так, ну хорошо, все, закрываем, да? Просто. Ага, и обратите внимание, наверное, видели, друзья, вы на спортивных, да, машинах, даже вот, ну, по городу, которые ездят такие. Так, и вот так закрывается тоже. Это для безопасности, то есть дополнительные замки. Капот не открылся. Это требование, да, такое? Да, это да. масса, отключение массы, вот так вот снаружи автомобиля. Все по регламенту. Автомобиль весит 800 с лишним килограмм. Ну, вообще, в ледовых гонках лучше, чем легче, тем лучше, или все-таки есть какой-то там баланс? Нет, чем легче, тем лучше, наверное, да. А баланс, не знаю, у нас нет нигде весов, которые мерят перед-зад. Поэтому не знаю, как настроить баланс. Хорошо. Испытано на себе. Да, друзья, сейчас вы видите здесь такой специальный подкат, на котором автомобиль сейчас будет, соответственно, загружен и довезен до места на тренировке. Владислав, расскажи про вот этот такой способ перевозки. Погрузка частичная, передними колесами заезжаем, крепим их, крепим этими Стяжками? цепью за рычаги, чтобы она в случае, если стяжки рвутся, чтобы она не улетела далеко от нас. Ну и все, задние колеса на земле крутятся спокойно. В принципе, вот такой способ перевозки, он достаточно надежный и можно далеко, как бы, да, автомобиль. Да, возят далеко машины. Ну и это еще как бы более законный вариант перевозки машин, потому что они с полным изменением конструкции, да. Ехать по дороге до льда — это чревато. Да, действительно, автомобиль является уже таким спортивным, как спорт-инвентарий, соответственно, для него, ну, и по дорогам общего пользования ему двигаться нельзя. Только вот на таких либо подкатах, либо на манипуляторах, да? То есть не своим ходом. Соответственно, подкат нужно подготовить, да? Да, Что нужно делать? Давай, ты там, а я здесь. Все замерзло. А у нас нешуточный мороз сегодня, кстати, да? Позавчера было очень тепло, а сегодня... О, слушай, а тут же это... Не, она растянута должна быть. Вот так вот, да? Там уже потом поправим. Слушай, ну это лед прямо, она... Вот такие вот будни автогонщиков, как видите, стяжки вообще прям колом встают. Так, это тоже вытаскиваем, да?
Так, кстати, нам сейчас предложили, есть возможность посмотреть на автомобиль еще и снизу. Там есть также еще одна машина, я про нее совсем забыл. Так, давайте я... Так, это тоже машина боевая, да? Да. О, слушай, действительно. Я уже вижу. Да, Владислав, расскажи поподробнее. Давай начнем, наверное, с задней подвески, да, что здесь? Какие изменения? Амортизаторы стоковые, подпиленные пружины на 1,5 витка, чтобы она пожестче была. Усиленная балка спортивная с тягами, чтобы в случае там ударов об бруствер или об машины не загибало. Скотчем перемотано, чтобы снег не забивал, чтобы тяжелее не было. А, даже такой нюанс. Выхлопная труба, я смотрю, вообще новая, да? То есть недавно, да, ее поставили? Нет, эта машина уже сколько ездит? Года 3-4, по-моему. Значит, очень качественная выхлопная труба. Или я видел выхлопные трубы только у японских автомобилей, которые уже очень много лет ездили. Так, дальше что? Передняя подвеска, да? Так, это усиление лонжеронов наварены, чтобы лонжерон не загибало тоже при ударах. Усиленные треугольные рычаги, тоже очень прочные, не гнет, с регулировками с различными. Подрамники тоже усиленные. Все для усиления, чтобы там при ударах ее не вело никуда. Слушай, а развал схождения вы делаете сами, да? Или тоже какие-то стенды используете? Да, в основном сами. Сами. Главное, чтобы машина прямо ехала. Нельзя с по регламенту разрешили выпуск 4.2.1 ставить. Какой выпуск? 4.2.1. Ты имеешь в виду? Да, раньше стоковая она была, а сейчас эту можно было поставить сингеровскую 4.2.1, или не сингер, не обязательно. Это дает как бы... Там пишут, что там плюс 1-2 лошадиные силы. Пока, ну, подтверждается это или только поставили? А вот только в этом году поставили, поедем тестировать уже сегодня. Слушай, а двигатель новый, да, или нет? Нет. То вы просто очень хорошо следят за автомобилем, друзья. Вот нужно брать на обеих, пример. На всех машинах на всех машинах. Как новые все. Ты не сравниваешь со своими машинами. Да. Ты же грязь. Человек, который... Да, там точно. Тут говорят, что я просто по бездорожью езжу, у меня машина вся пыли и грязи. Я реально думал, что это прям новый двигатель. Круто. Так, ну что, сейчас мы будем выгонять, да, машину? Да. Друзья, давайте сейчас приступим к погрузке автомобиля на подкат. А это первая тренировка? Да, первый раз. Серьезно? Я думал, каждые выходные тренируетесь. Ничего себе, друзья, сегодня у нас, оказывается, такой значимый день. Сегодня Владислав, сколько с прошлого сезона получается, да? Можно сказать, ну, сами знаете, да, как это бывает. То есть нужно еще привыкать к автомобилю. То есть сегодня у него первая тренировка в этом сезоне. Владислав, как ощущение? Вспомнил? Да, частично. Частично. Так, сейчас крепим, да? И давай, наверное, с каждой стороны вместе, да? Что такой ответственный момент. Да. Отсюда начнем, да? Это надо
Получается, это такая специальная стяжка. Это должно вот так на колесо. Да, они все замерзли. В первую очередь там за вот это, да? Натягивай. Цепи, да? Прямо за эту штуку. Вокруг. Или... Да? Случаи были, когда они улетали от нас. А, да? Надо очень хорошо закреплять, да? Да, да. Так. Ну что, автомобиль погружен на подкат. Сейчас, я, кстати, даже не уточнил, на какой именно ледовый трек мы поедем, но, в общем, все увидим сами. Друзья, мы сейчас подъехали к трассе, она вот закрывается на такой шлагбаум, и покажем, посмотрим ее конфигурацию. Машина хорошо пролезла. Так, я думаю, что двигается против часовой стрелки. Такой достаточно длинный разгонный сектор. Как видите, он такой прямой. Интересный момент. Испытано на себе. Ну что, друзья, сейчас мы прибыли на место для тренировок. Здесь расчищенная трасса. И сейчас мы будем снимать автомобиль с подката. И, по-моему, если я не ошибаюсь, будем менять колеса. Да. Ну давай начнем.
Несмотря на то, что мы сегодня достаточно легко одеты, на улице сегодня минус 27. Так что освежает. Все вытаскивать. Мне кажется, даже есть тут, скорее всего, у каждого колеса свое место, да? Колеса просто так не ставите, наверное, есть, типа, ну, по крайней мере, перед-зад, да? Да. Это куда? Так, те колеса, которые похуже, их назад, да? Мы оденем назад, да. Мне кажется, вот два хороших. Это вперед. Их вперед, да? А это назад, да? Это получается. Слева. Вот слева. Какое давление в этих шинах? Все по-разному, мы пробовали 2, 2.1, тут 2, 2.1 где-то. Ага. Как на пит-стопе Формула-1, да? Почти. Нам бы тоже одну большую гайку. Что? Нам бы тоже одну большую гайку А, на ну формуле. Точно. Конечно, время не такое, как у профессионалов, но, думаю, мы никуда не торопимся сегодня. Давай. Все, аккуратненько будет прижал. Испытано на себе. Что, друзья, как видите, Владислав, на мой взгляд, он с каждым кругом все ускоряется и ускоряется. Первый был круг такой достаточно спокойный, прогревочный, и потом, начиная уже со второго круга, он ускорился. Это значит, что руки уже начинают вспоминать руль, ноги, педали. Напомню, что у Владислава это первая тренировочная поездка, первая тренировка в этом сезоне. Так, даже так дверь открывается. Так, короткое маленькое интервью. Владислав, как тебе первые круги в этом сезоне? После моей гражданской машины очень непривычно мне. Непривычно? Да, я до сих пор не привык еще особо. Ну давай, ты как бы тренируйся, мы тебя не отвлекаем, да? Да, несмотря, я даже что-то слов не смог подобрать, так волнуюсь, как будто сам нахожусь за рулем этого спортивного автомобиля. Вот, сейчас Владислав сделает круги, то есть мы не будем его отвлекать от той тренировки, которую он так долго ждал. Буквально, думаю, как он уже поймет, что тренировка закончена, тогда уже, я думаю, получится прокатиться, сделать пару кругов по этой трассе.
друзья, сейчас пришло время, когда можно поехать по пассажирам в этом автомобиле. Для этого я взял с собой шлем. Так, остальное сейчас посмотрим. Так, это получается эти четырехточечные ремни, да? Так, ну что, друзья, мы поехали. Было жестко. Я себя сдерживал, чтобы не орать. Слушай, особенно когда вот этот прямо летишь вот по этой, ну, первый поворот налево, да? Прям такое ощущение, что вот-вот, да? Ну, как бы. Я сейчас к нему все это время вот накатался, один привыкал к нему. Остальные, ладно, а вот этот какой-то странный. Вот это, да? Да, я, видишь, пятую еду, потом перед поворотом четвертый, потом там есть такой маленький трамплинчик, и там уже третий, тогда нормально его. Ну и с тобой еще вес прибавляется, и нас все больше несет, поэтому я очень медленнее проходил сейчас, а так еще быстрее. А мне показалось, это была вторая космическая какая-то. Кстати, выходить тоже, наверное, учиться надо, да? Ну, там по положению за несколько секунд должен выйти. За несколько секунд? Ну это по-российски надо. Вот, еще одна машина подъехала. Друзья, надо сказать вам, что я вспомнил, что у меня с вестибулярным аппаратом не все в порядке. Чуть-чуть подукачало, но мощно. Супер эмоции. Я представляю, что испытывает сам водитель, сам гонщик. Просто незабываемые впечатления. Я вот сам сидел внутри, снимал и прям сдерживался. Иногда хотелось орать просто. Не все так просто. Так, ну что, друзья, сейчас, я думаю, я такие скорости не буду развивать, то есть просто прокатиться, почувствовать. Все как обычно, да, здесь? Да. В принципе, ручник не надо, да? Но он не работает. Так, первое. Нет, это задняя. Так, это задняя. Все правильно пока делаю, да? Да. Да, еще и налево посмотрел. Дольше крути,
скорости с газом. Слишком большие ботинки. Слушай, ну вообще, я аж вспотел, друзья. То есть, ну, в какие-то моменты вспоминаешь, что машина переднеприводная, то есть ты когда поворачиваешь с газом, то она как бы выравнивается, идет туда, куда тебе нужно. Да, тут еще шипы, и поэтому так. А на гражданской машине, если так на льду поворачивать, ничего хорошего не выйдет. Да, она да, просто прямо едет на вывернутых колесах. Согласен. Ну что, Владислав, тебя хочу поблагодарить за очень такой классный опыт. Прямо почувствовал себя в прямом смысле за рулем спортивного болида. Но тебе удачи в тренировках и, конечно же, призовых мест в соревнованиях. Спасибо. Огромное спасибо. Друзья, ну что, это был проект «Испытано на себе» на канале Якутия 24. Оставайтесь с нами. Увидимся уже буквально на следующей неделе, а может быть даже завтра. Испытано на себе.